objetivo, né? Quais eram as baixas, né, nos confrontos que ele teve lá, que ele participou? Como é que era o número de baixas? Como é que era a relação? Se eles tinham suporte médico? Se eles tinham recompletamento? Né? Como é que era essa dinâmica de combate deles lá na época? Na época qual? Oi? Na época qual? Porque estamos falando sempre de períodos diferentes, estamos saltando de... Não, no período que ele combateu agora, que ele combateu mais recentemente. Mais recentemente. И вот что касается последних боевых действий, в которых вы принимали участие, каким образом там ситуация развивалась в динамике, то есть потери, приходили ли вовремя пополнения, какое было медицинское обслуживание, как медицинское сопровождение, как это все происходило в вашей истории? Ну, я попал на довольно такое мирное время, то есть это был лето 2015 года. Там было единственное обострение в Марьинке, а так было в основном тихо на фронте, и до 2016 года. То есть как раз именно в мой период службы, когда я был призван, было относительно тихо. Ну, по поводу пополнения, эвакуации, сказать что-то очень сложно, потому что сейчас, как происходят боевые действия, это совершенно отличное на 1000% от того, что было. Да, тогда и была эвакуация, был транспорт специальный эвакуационный, были волонтеры, которые эвакуировали, были медицинские, ну, скажем так, команды, которые этим занимались, военнослужащие. То есть, ну, такого, как сейчас, ну, конечно же, не было. Не было вообще дроны применялись в основном как разведка и реже в качестве сброса. То есть дроны только начинали, скажем так, свой боевой путь, да, то есть это не было настолько значимо, как сейчас. Каких-то таких, это была позиционная война, потому что в 2014 году никаких позиций не было, это была маневренная война. А уже в 2015-2016 году это были четко разграниченные позиции, это была работа ДРГ, то есть там как-то в серой зоне пытались работать друг против друга. Это была работа агентурная по тылам, по ближним тылам. И, в принципе, на этом все и заканчивалось. Ну, были еще, да, были артобстрелы Донецка, да, были ответные обстрелы позиций ВСУ, но это было редким явлением, нечастым. Bom, falando verdade, o período quando eu estive combatendo foi relativamente calmo, de 2015 a 2016. Foi a guerra já de posição, então de vez em quando os ucranianos usavam a artilharia contra Donetsk, os de Donetsk respondiam, trabalhávamos... Era relativamente tranquilo e na época as condições eram diferentes, havia também assistência médica, havia transporte médico, havia equipes de paramédicos, como é agora é totalmente diferente. Então drones, por exemplo, era outra guerra, então drones só começaram a ser usados e mais para exploração, era nada a ver com aquilo como se usam agora. Mais ou menos assim. Então, agora totalmente diferente, mas assim. Потери были в основном, вот то, что я могу припомнить, потери были в большей степени от артиллерийских и минометных обстрелов. То есть, да, допустим, регулярно происходили перестрелки позиционные. Это стрелковое вооружение и там минометы, артиллерия. Но такого накала прям серьезного не было. Зачастую можно даже, вот по моему опыту, этот период можно характеризовать таким образом, что нередко солдаты на низовом уровне, командиры на низовом уровне договаривались о том, чтобы не стрелять друг друга, чтобы нормально отбыть ротацию, поменьше потерь и уехать после 3 месяцев назад в расположение. Bom, naquele período, como disse, foi bastante tranquilo e de vez em quando havia tiroteios. As baixas, na sua grande maioria,
provinham dos tirateios da artilharia, mas às vezes os soldados e os oficiais da menor patente, então os que combatiam na realidade, eles combinavam de não tirar contra os outros para, digamos assim, sobreviver à sua rotação e 3 meses depois voltar para o seu alojamento. Então, no nível de pessoal, no nível de soldados, havia esses acordos assim. Важный момент еще, очень важный момент, сейчас хочу сказать, что вот, допустим, нередко было такое явление, когда на позицию, в зону ответственности определенной бригады с той или иной стороны могла подъехать снайперская группа, либо группа там ДРГ какой-нибудь, именно не из состава этой бригады, а там отдельное какое-то подразделение. И вот они пытались, допустим, проводить какую-то самодеятельность на этом участке. И солдаты, и командиры бригад относились крайне негативно к таким инициативам, потому что после этого всегда приходил ответный огонь, и этого, крайне, те, которые именно в окопах сидели, ребята, крайне негативно к этому всегда относились. И второй момент очень важный, этот период был охарактеризован большим количеством контрабанды из Донецка на Украину, из Украины в Донецк. И в том числе об этом нередко договаривались командиры бригад, то есть те, кто мог. То есть это было прямо таким довольно распространенным явлением. И для этого специальным службам Украины приходилось целые рейды устраивать, чтобы пресекать такое сотрудничество. Bom, na realidade a situação era bastante meio estranha, porque, por exemplo, se numa zona de responsabilidade de tal brigada vinham pessoal de fora, por exemplo, atiradores certeiros, ou, alguns combatentes que não eram daquela brigada, e começavam a agir por conta própria, os próprios soldados da brigada que respondia por esse trecho da frente, eles estavam sempre muito zangados com isso. Eles nunca apoiavam esse pessoal de fora, porque eles sabiam que cada tiro em relação ao adversário vai voltar. E aquela era zona da responsabilidade deles. Eles preferiam não provocar, digamos assim. E, por exemplo, mais um exemplo dessa assim, cooperação, uma das provas é que naquele período florescia contrabanda, tanto do lado ucraniano como do lado de Donetsk, que foram os próprios soldados oficiais que combinavam sobre isso. E, evidentemente, as forças, a inteligência ucraniana teve que aplicar muitas medidas para combater esse processo de contrabando, dessa cooperação entre os adversários. Mas o pessoal, assim, no nível de soldados oficiais, preferiam manter o status quo assim. Ok.